И снова здравствуйте. Сегодня приехал с бодрячком в лес. Думаю, покажу по лесу. А меня тут дождик застал. Да и дождик такой неплохой. И сейчас вот сижу, пока пережидаю. Вот так вот. Ну, сейчас дождик успокоится. Пойдем. Костерчик сделаем. Сальца пожарим. Ну, может, что-нибудь поснимаем. Ну, в таком плане. Бодрячка отпустил. Все, куда-то учесал. Уже не сидит на месте, ладно. Все хорошо, молодец. Пускай бегает. А мы сейчас допьем чайку. Подождем его, а потом немножко погуляем по лесу с ружьишком. Все-таки охотничий азарт меня победил. Этот придурок молодой выводок косачей поднял, гоняя тут их. Но не удержался я одного в лед. Шпокнул. Он пронесся опять. А дождь идет такой. Я под елку залез. О. Ну и чего? Пробежал мимо косача. Ну вот, не удержался. Ну что сделать? А этот уже схватил его, тут прибежал после дела. Не хочу я ее. Что не его на это дичь. Не хочу ей стрелять. Не хотел, но не удержался. Ой, бывает. Бывает. Ну, получилось так. Буду... Дождь идет вообще никуда. Я уже весь вымыл. Ну. Все, нельзя. Это не твоя дичь. Оказывается, я еще и стреляю что-то куда-то. Как-то получилось-то. Ладно, все. Вот сейчас покажу еще. Сейчас я его... Говорят, у нас так говорили. Вичка хоть она и тоненькая, но ума дает много. Отречь. Ну! Нельзя. Нельзя. Пошел. Пошел. Смотри, Вичка, это дело такое. Нельзя. Молодой. Косач-то молоденький, еще такое перо. Не все вышло. Ой. Дурачок. Ну ладно. Нашел грибок. Грибок один нашел, не знаю, червивый, не червивый. Сейчас нож достану. Посмотрю. Недалеко отошел. Стоит бабочек. Увидел я его, такой красивый. Но когда я его сниму, доставил камеру, дождик моросит. Плохо. Ну ладно, а вот батрак бегает. Бегать не втит тут. Пускай не втит. Понюхай. Понюхай. Ну какой симпатяга.
А вот еще один бабочек. Какой хорошенький, тоже маленький, красивенький. Сейчас его заберем. Тоже маленький. Идем дальше. После дождя все сыро. Надо. Весь я промок. Сейчас я сделаю костер и посижу у костра, подсушусь мало, перекушу. Сейчас найду место. Вот здесь я, наверное, прямо и сделаю. Отлично, под елочкой. Сухо. Все. А вот я что нашел, только больше ничего пока нет. Все сырое. Все сырое. Все горит сейчас. Вот дрова хорошие к костру. Много мне не надо, вот это и хватит. О. Вот такой вот. Вот будет у меня такой костер. Вот сейчас разгорится, и мы сальца пожарим. И все будет у нас хорошо, обсохнем и пойдем дальше. Есть, конечно, в лесу у костра посидеть, подумать о чем, о жизни. Да. Нравится мне так вот у костра, в лесу. Сальца пожарить. Можно с колбаской. Сейчас я уже подсох малость. Сидишь. Под елочкой. Дождичек мелкий. Все, конечно. Дождичек мелкий. Моросит. В кустах все сыро. Ну ладно. На бога не с палкой. Сейчас мы достанем. Все, пришел. Достанем. Сальца надо, наверное, поправить. Вот есть у нас еще колбаса. Котелок я не брал. Термос у меня с собой сегодня. Луковица. Смотри. Я надеюсь, будет хорошо все. Вот, приготовила шампур. Вот такой вот у меня был шашлычок. Любителям диетического называется это.
Он батрачок прибежал. Бегает, убежит. Побегает где-то. Прибежит. Ну ладно, давай, иди. А мы тут обедню устраиваем. Вот такой вот. Вот такой у нас вот шампурчик. Миша, наверное, сейчас слюной зайдет. Миша, будешь смотреть? Все, это тебе тут сознание не потеряй. Вот так вот. Дождь подуспокоился, нормально. Вроде даже как раздувает. Так что, ну, в кустах очень сыро. Батрак куда-то ушел опять. Все. Бродит, что-то ищет. Ну, пускай бродит. Думал, наверное, это у меня будет так это. Дай-ка я еще для полного счастья сделаю десерт. Десерт надо сделать еще. Вот что. А на десерт у нас будет вот такая вот колбаска. Сейчас мы ее тоже запекем. Вот так вот. Ну, это не кулинарный поединок, конечно, но тем не менее. Может, кому-то и нравится, и понравится. Сильный костер я не делаю. Пускай это дымком обдаст. Ну вот и приступим к трапезе. Нормально. Не знаю, насколько это все аппетитно выглядит. Но запах около дела такой. Че, прибежал? Че там бегаешь, тявкаешь? Нормальный ход. Всем приятного аппетита. Люблю я пожрать в лесу у костра. Еще вкусно. Во. Что, москвич? Батрак бегает.
там поверещит, да там поверещит. Рябов гоняет. Прибыток есть. А зайца поднять не может. Может, дальше что? Я бы немножко потрапезничал. Чай попил. Ну, сейчас я вот под этой елкой сидел, укрывался под дождем. О. А сейчас пойду дальше. Сейчас прибежит, да пойду дальше. Он подрак зайца поднял. Не знаю, слышно, не слышно. Ну, молодец. Прошел, я не видел. Пока камеру доставал, то все. Погонял. Чуть-чуть. Потерял. И все. Тишина. Где-то ищет. Где-то ищет. А найти не может. Молодой. А ходить мне там сейчас очень сыро. Не хочу идти уже весь сырой. Уже сушился раз. Ладно, придет сейчас. Придет, поедем домой. Для него уже урок есть. Так что нормально. Ай, молодец, прибежал, да? Прибежал. Толком заморозка не было. Мошки. Мошка крупная. В лицо лезет. Ой, нехорошо. Шел. Не смог удержаться, поснимать. Так-ка сниму. А бабочек какой еще маленький, красивый. Долбал гонять рябчиков, блин. Грибов, так. Ну что, всем охотникам ни пуха, ни пера. А сегодня мы устали, как сейчас я вам покажу. О. Отдаемся полностью. Ну все, всем пока.